Представители знака зодиака Стрелец, стрельцы мои дорогие, здравствуйте. Таро расклад, цыганский пасьянс, неожиданности и сюрпризы ноября 2024 года. Давайте узнаем, чем для нас будет богат этот период. Это вторая половина ноября. И где-то с 20 числа уже планета Плутон будет в знаке зодиака Водолей. И это первые 10 дней у нас будут до конца ноября, когда на большой 20-летний период мы, может быть, прочувствуем вот эти новые энергии. Давайте узнаем, что для вашего знака зодиака, как неожиданности и сюрпризы нам расскажут карты. И первая колода – это цыганский пасьянс. Он у меня очень давно. Маленькие карты с их рандомными значениями никогда не ожидаешь и не знаешь, что же они тебе покажут. Я же вас приглашаю на свой сайт. Оставлю ссылки в описании под видео, как для перехода к плейлистам самым разным, где вы можете выбрать видео по знаку зодиака солнечному или по своему асценденту, а также на своем сайте прочитать именно планетарный гороскоп, прочувствовать, как это звездное расписание будет работать в отношении вас, вашего знака зодиака, или как влияют планеты. Есть и на ноябрь, еще на декабрь не успела дописать, но есть еще и до конца года. Есть статьи по психологии, словом, думаю, вы найдете каждый что-то интересное для себя. Итак, неожиданности и сюрпризы. Цыганский пасьянс, стрельцы. Что нам покажут и расскажут карты? А вот я уже вижу, любовь, мои дорогие, личная жизнь. Вот интересно, и достаточно много сделала я знаков зодиака до вашего. И у многих из нас именно личная жизнь выходит на первый план в этот период. А у вас не только, у вас как будто приходит любовь, мои дорогие. И буквально следом полное исполнение желаний. Колчан со стрелами означает полное именно исполнение. То есть, ну, знаете, наверное, может быть, через решение некоторых вопросов личной жизни. Что это может быть? Ну, сама любовь, конечно, не без этого, потому что любовь вам выпадает. Но это ведь может быть как близкое ваше окружение. У кого-то это дети, у кого-то родители, у кого-то дела домашние. Или конкретно ваш дом, место вашего пребывания, когда вы делаете его более комфортным. Это то место, куда мы приходим отдыхать, восстанавливать силы. Значит, вот каким-то образом, через то, что вы чувствуете, или то, что вы хотите создать, или через тех людей, которым вы искренне дороги, мои дорогие стрельцы, будет зависеть ваше благополучие в целом. Кстати, не исключая, выпадает колокол. Увы, это внезапное какое-то известие, которое может нас, ну, на некоторое время может выбить из колеи. Давайте посмотрим, что же нам расскажут дальше. Может быть, это, знаете, как неожиданная новость, правда? С учетом колокола такое может быть. Иногда у нас бывают все неожиданные новости, которые для нас открывают новые возможности. Но мы часто этого не замечаем, потому что мы по-другому как-то это настроены воспринимать. Или мы словно уперлись в какую-то свою, ну, видение ситуации, или как это должно быть, а нам приходит что-то альтернативное. Вот, наверное, взять такой, ну, некоторый ориентир на то, что нас будет, как и в последующие месяцы 24 года, так и начало 25 года. Нас может многие детали, вещи, информация могут, точнее, удивлять где-то. Они нас словно могут отшлифовать, я бы сказала даже, именно потому, что мы шокированы уже вряд ли будем. А вот удивляться мы не перестанем. Но, может быть, как раз мы научимся видеть вот эти возможности, которые нам преподносит сама судьба. Не когда мы, ну, знаете, вот как со словом добиваться должны, буквально добиваться, бороться, там что-то вот делать над собой усилия. Нет, я о другом, о том, что альтернативно к нам приходит что-то хорошее. И самое главное, первое, это не пропустить. Ну и второй момент, это когда не быть, может быть, чересчур настойчивым в своем идеализме. Вот иногда такое тоже бывает. Посмотрите, у вас выпадает венок. Правда, у кого-то важные разговоры,
у вас выпала еще и роза, мы говорили о любви. Так вот, какое-то известие, которое для вас может быть и неожиданно. Но это словно какие-то препоны, оковы с вас может сбросить, я такое могу предположить. И для вас не прошляпить все-таки, я вижу, какую-то тему будет очень важно. Дважды. Почему еще? Потому что еще и победа. Но совершенно каким-то альтернативным вариантом. Что-то у вас, стрельцы, мои дорогие, может получиться осуществить. Может быть, это и та новость, которая вас заставляет на некоторое время, возможно, пусть не всех, но даже опешить, да, в хорошем смысле. Но если так вот поразмыслить, то вы понимаете, что... А нет, тут как раз что-то хорошее может получиться. Я, по крайней мере, вижу так. И вот смотрите, в чем может быть некоторый подвох. Вы можете не воспринимать вот как раз или какое-то свидетельство, или пусть это новость, или тот факт, который сам по себе происходит. Когда выпадает колокол, это чаще всего не то, что зависит от нас. Это то, что мы называем обстоятельствами. Или вот те новости, которые, может быть, вообще с внешней даже какой-то обстановкой связаны. Тут и такое может сложиться. И мы с чем-то, может быть, не согласны, потому что мы настроились в каком-то другом фарватере идти. Так вот здесь вот сама судьба может вас словно несколько поменять, скорректировать. Но для вас-то это идет любовь, полное исполнение желаний, победа. Венок – это не только радость, это не просто приятность какая-то, а это может еще говорить о каком-то тесном сотрудничестве, взаимном сотрудничестве, и, может быть, в личной жизни, или по части личной жизни решения каких-то вопросов в высоких инстанциях. Все-таки, когда флаг выпадает, это именно могут быть как и учреждения или удачное согласование каких-то документов. Но, опять же, мы можем быть не согласны, потому что, смотрите, выпадает нож. И это всегда может быть какие-то либо неувязки мелкие, а у кого-то может быть и ссора. Поэтому я так вижу, есть опасность или риск настоять на чем-то своем, может быть, через меру. И словно поставить какой-то режим ожидания. Потому что вот эти листья, дерево называется в этом раскладе, в этом пасьянсе, это и есть сама какая-то пауза ожидания. Может быть, и это будет связано, ну, с какими-то еще обстоятельствами. Но все же, когда выпадает нож, надо всегда быть аккуратнее, чтобы буквально с кем-то не поссориться. Или не устроить самому себе какую-то конфронтацию, мои дорогие стрельцы. Ведь все ведь складывается очень даже неплохо. А чаще так и бывает, когда мы чувствуем свою силу или понимаем, что да, у нас какой-то период сейчас, пусть даже не очень длинный, но пусть лучше будут приятные периоды подлиннее. Но, к примеру, какое-то дело мы успели решить или смогли, у нас получилось. Нам, безусловно, это, но больше надежности в собственных силах добавляет. И мы можем переусердствовать и где-то перегнуть палку. Все же и так в нашей жизни бывает тоже. Для кого-то из вас вы буквально можете даже, знаете, есть риск, потому что выпадает не просто колокол, а еще выпадает рядом сердце, и мы сказали, тут любовь. И вот с учетом вот этого ножа есть риск поссориться с кем-то из близкого окружения. Или, может быть, с другом, с подругой. Или с тем человеком, с кем были как раз отношения очень даже приятные. Вот есть такое. И потом вот это ожидание будет означать то, что ни один, ни второй словно не идет друг другу навстречу, и каждый что-то выжидает. А в итоге, посмотрите, как раз я бы сказала, кто был в ссоре, вот тогда можно помириться. Или можно нивелировать какой-то конфликт, потому что у вас есть победа, мои дорогие, полное исполнение желаний. Как раз могут быть достигнуты договоренности раз, или какое-то, ну, такое перемирие заключено, или, может быть, Соломоново решение принято, но конфронтация это точно быть не должно. Тут скорее выйти из какого-то ожидания стоит. Давайте мы узнаем неожиданности и сюрпризы.
Конечно, я допускаю, не у всех это проиграется. Любой расклад, прогноз, хоть пасьянс, хоть карты, что угодно, хоть и гороскоп. Мы все разные. Но, тем не менее, просчитать на пару шагов вперед, я надеюсь, мы сможем. Итак, с чем же могут быть связаны для стрельцов неожиданности? Достанем 3 карты. И откроем. Очень часто по королю Пентаклей проходят, кстати, наши близкие, наши супруги, или наши партнеры по бизнесу, или те контактные лица, которые по работе. Король Пентаклей – это человек надежный, тот, который сделал сам себя. Тот, который знает цену успеху, и он не собирается его терять. Поскольку он нацелен сам на себя, на построение, может быть, своей карьеры или на взаимодействие с вами. Но, опять же, вот он, есть такой момент, когда он большой консерватор. Но и благодаря этому консерватизму он как раз и строит надежное свое будущее. Ему этот консерватизм помогает, потому что чаще по этой карте проходят те, которые именно своей настойчивостью добиваются успеха, может быть, отчасти терпением. У них не получается это сделать вот так, знаете, рывкообразно. Нет, они вынуждены, как будто, знаете, может быть, даже какими-то мелкими деталями, преувеличивая плюсы в своей жизни, достигать высот и достаточно больших. Поэтому переубедить таких людей бывает сложно, это правда. И часто на фоне этого консерватизма бывают конфликты, потому что человек может где-то быть, то, что мы называем упертым. Он не видит какой-то, другой альтернативы. И это может быть и с вами, мои дорогие стрельцы. Пусть это не ваша энергия, но мы все где-то периодически в таком состоянии бываем. Или это может быть кто-то из ваших партнеров опять. В неожиданностях это могут быть и дела, связанные не непосредственно с вами, да, допустим, а в дела, в жизни ваших близких, опять же, или какие-то вопросы по работе, когда меняется или у вашего компаньона, если, к примеру, это бизнес, или у руководителя, или у того человека, с кем у вас как раз были партнерские такие отношения по работе, дружба, может быть, даже дружеские какие-то отношения, доверительные и надежные. И тогда изменения в его жизни могут влиять отчасти и на вас. Значит, вот какая-то как смена конфигурации, мои дорогие, она явно может быть за вторую половину ноября. Каковы же еще неожиданности? Хотя это сама по себе карта, она будет говорить, даже если и есть какие-то перемены, они как будто к большему благополучию ведут. Значит, методы какие-то либо отшлифовать, либо поменять. С другой стороны, сохранять все то, что вам дорого, все то, что для вас надежно. Не поддаваться какому-то риску, даже если есть какое-то большое желание в чем-то себя проявить или попробовать, может быть, с нуля. Вот с нуля я бы не сказала, раз выпадает король Пентаклей. Нет, тут скорее сохранять и что-то продолжать нужно. Причем то, что может иметь смысл на далекий период времени. И рядом у нас 7 жезлов. Вот по ней проходят часто соревнования. Иногда эту карту так тарологи называют. Но, тем не менее, есть и разные значения. И обратите внимание, молодой человек стоит с одним жезлом, а остальные 6 словно из ниоткуда в него летят. Так вот, часто по этой карте идет информация, опять же. Та информация, которая разрозненная. Или она от разных людей. Или утром одно, вечером другое. Или кто-то парирует нам, пытаясь что-то свое доказать. Нас иногда по этой карте пытаются втянуть в конфликт. То есть не буквально соревнование, а какая-то, оппозиция вот такая может сложиться. И карта нам говорит, а ты отступи полшага назад и сначала пронаблюдай. А нужно ли тебе туда вообще ввязываться, в это соревнование? Или оно 1000 лет тебе не надо? Потому что всегда есть риск потратить время, энергию и нервы и ничего не получить. Вот по этой карте. То есть в силу того, к примеру, что обстоятельства меняются. И, может быть, вокруг вас царит какой-то хаос. Или люди эмоционально что-то воспринимают настолько, и тогда нам карта говорит, вот они пусть говорят, а ты наблюдай. А дальше ты уже сориентируешься, как тебе поступить. Но не буквально так, услышали новость какую-то, и вот мы бросаемся уже делать какое-то дело или участвовать в каком-то процессе. Нет,
Вот очень продуманные действия к этому вас призывает карта. И, в принципе, она говорит, будет много информации. Явно вам что-то не понравится, и ничто так лучше не обрисовывается. Ту неожиданность, кстати, которая сулит новые возможности, как четверка кубков. Человек смотрит, точнее наш показан молодой человек, он книгу читал, и вдруг ему рука протягивает кубок. Есть такое значение уставиться в одном направлении, вот по этой карте, пусть не в этой колоде. Очень правильное такое написано значение. Это словно мы сориентировались на что-то, и мы теперь думаем, нет, вот буду поступать только так. А нам раз, и что-то совершенно эдак, или с какой-то с другой стороны нам вот этот кубок преподносят и говорят, а у тебя сейчас вот такая возможность. Может быть, из-за своих идеализирующих взглядов на мир, на обстоятельства, на события, на последовательность, может быть, событий. Мы можем не придать чему-то значения, или словно в нашей книге написано как-то по-другому, или опыт наш, книга где-то опыт, тот опыт, который мы уже прошли, и в чем-то мы уверены. Вот здесь ни в чем уверенным быть нельзя. И в то же время, пока мы будем смотреть в одном направлении и не видеть другого горизонта, можно что-то упустить. Конечный итог вот такой. Поэтому вроде как и торопиться не нужно, но с другой стороны и не отказаться от чего-то, вот такая задача. Но для вас ведь это может как раз и означать что-то очень добро-хорошее. Давайте рассмотрим сюрпризы, с чем это тоже может быть связано, или каким образом вот эти первые три карты могут для вас, что-то у нас тут такое переворачивалось. А тут, правда, как новость, как решение. Кому-то могут предложить учебу, мои дорогие. Может быть, пройти какие-то курсы перед тем, как получить новую должность. А может быть, эта должность связана с тем делом, которым вы прежде вообще не занимались. И вы можете вот так раздумывать, как это, а вдруг у меня не получится, или я как бы специалист в другом направлении. А карта нам тогда говорит, ты не бойся буквально сесть за парту, ты не бойся какие-то, может быть, знания приобрести онлайн. Ну, тут тысячу в наше время возможностей, было бы желание. Очень часто Паш Пентаклей как раз и означает новые начинания или учебу. Для кого-то вопросы, связанные с близкими, может быть, с детьми, подросшими детьми. Какие-то новости от детей вы тоже можете получить. Не всегда мы, кстати, соглашаемся с нашими взрослыми детьми, потому что они видят жизнь совершенно иначе. Абсолютно. Итак, сюрпризы. С чем же для вас, мои дорогие стрельцы, сюрпризы могут быть связаны? Опять же, три карты достанем. И откроем их постепенно. Ну, карта прекрасная, карта хорошего настроения, рыцарь кубков. Поэтому, кто поссорился, может помириться. И неважно, будь то вопрос касается у кого-то недвижимости, у кого-то, кстати, может касаться вопрос наследства. Даже так я могу предположить. У кого-то это касается чисто любовной истории или какого-то предложения, может быть, какой-то поездки, или у кого-то это будет сопряжено, ну, с тем, как вы видите продолжение ваших отношений и как видит продолжение отношений ваш партнер. Что-то вы будете тут обсуждать. Поэтому прийти к какому-то взаимному согласию для вас будет важно. Не упустить вот этот сюрприз. Да, по рыцарю кубков нам не говорят, что это будет что-то продолжаться очень долго. Оно, может быть, и будет долго продолжаться, но больше карта нам свидетельствует о том, чтобы мы научились радоваться какому-то моменту, не строя перед собой грандиозных замыслов, потому что вдохновиться, позволить себе, может быть, хорошо отдохнуть. Некоторый релакс вам, мои дорогие стрельцы, явно не помешает, потому что как перезагрузка произойдет. Мы ведь говорили с вами, что большой консерватор, король Пентаклей, и я говорила, что вы можете сами быть в таких энергиях. И тогда вот эта настойчивость, может быть, в предыдущий сложный период, она вас уже
ну, где-то сковало, даже я не побоюсь этого сказать. Тогда самое время отдохнуть, словно сделать перезагрузку и более свежим взглядом на мир, на жизнь, на обстоятельства, к чему-то приступить. Здесь какое-то, может быть, у кого-то путешествие, предложение, может быть, признание в любви, мои дорогие, у вас все же тут любовь выпадала. Но нельзя чего-то отказаться, вот и все. В этом как будто состоит сюрприз. Ну точно. У вас солнце на кону, мои дорогие стрельцы, поэтому солнце ведь это не просто карта удачи, карта радости, когда у нас что-то получается, пусть даже каким-то альтернативным путем, вот как этот колокол, я говорила, новость, которая обескураживает нас. Мы, ну, какое-то время можем быть в замешательстве. Но карта Солнца еще выбора правильного направления. Всего две карты в колоде Таро, которые по дистанции. Так вот, на 6-8 месяцев у нас проходит карта Солнца, на 10-20 карта звезды. Так вот, у вас выпадает Солнце. Это о чем нам говорят карты? Что возможно, то вам нужно не упустить, у каждого тут будет своя какая-то концепция. И в последующем именно этому вы будете уделять, если как минимум полгода активное внимание, развивать, кто-то изучать, может развивать отношения, может быть самого себя изучая или осваивая новую деятельность или новую должность по работе. Все же Солнце может говорить о карьере, об амбициях наших, честолюбивых планах тоже. Но тогда прекрасный какой-то успех у вас будет потом. Поэтому не упустите, правда. Мы ведь можем уставиться в какую-то одну точку словно или видеть какую-то продолжение или свою одну тропу, а перед нами судьба откроет совершенно другие возможности, другие дороги. Поэтому не будьте где-то предвзяты, мои дорогие. Вот, тут вообще нечего говорить. Вот посмотрите, рыцарь кубков, как минимум хорошее настроение, приятные новости, предложения. Ну, я сказала, путешествие, пусть может быть на день, на два, не откажитесь. Надо обязательно себе дать отдохнуть. Вот эта перезагрузка для вас, она совершенно необходима. Вы с новыми силами, с чистым каким-то иным взглядом на жизнь, может быть, необремененным, таким сложным, уставшим, взгляните на, может быть, и так глобально оцените какие-то новости в масштабе, в большом, а может быть, это вы для себя откроете какие-то новые возможности. И что это сулит? Десятка пентаклей. Это благополучие наше, которое в разы словно увеличивает. Карта 10. Это как итог. Вы получите прекрасный итог. Пусть это не обязательно, кстати, произойдет именно в конце ноября. Но я должна сказать, деньги у вас будут на конец ноября. Но у кого-то эта карта может означать, что как раз решаются вопросы по части переезда или вашего дома. Часто очень об этом нам говорит карта. Или по вопросу, опять же, работы, если мы берем, новая должность, или вы решите делать карьеру, или есть возможность заработать деньги, или альтернативные какие-то возможности заработка. Ну, пожалуй, любая тема, которая касается финансов или сводится к деньгам, она у вас здесь проигрывается как знак плюс. Сюрпризы. Ну, может быть, и подарок какой-то. Ну, или вопросы с наследством у кого-то могут решаться тоже. Мы все разные, перекладывайте на себя. Мне нечего добавить, потому что вообще по моему раскладу, по сценарию, я хотела достать еще итог, к чему все идет или что дальше. Карта Солнца, она, ну, как-то не очень предусматривает, чтобы мы доставали дополнительные карты. Ну, давайте хоть одну достанем. Что же дальше? Просто, ну, мало ли, что нам подскажет карта еще. О. Но теперь я точно ничего не тяну. Карта Император выпадает. А здесь что хотите. Кто-то может жениться, кто-то может выйти замуж, хотя я допускаю, ведь это карта власти. Кто-то, может, и собирался завершить грустную историю, как развод, осуществить. Но вы с чем-то определяетесь, это точно. Вторая половина ноября, она для вас как более широкие ориентиры, так и словно вам пространство может демонстрировать, какое дело не следует продолжать, или какие отношения продолжать, или какова реальность, допустим, на работе, руководитель поменялся. Вот такое я тоже могу предположить. Но для вас тогда, пусть для всего коллектива это будет шок.
Вот для вас, мои дорогие стрельцы, даже если новость приходит не ахти себе какая приятная, поверьте, вам нужно в ней увидеть для себя какие-то новые возможности, а возможности шикарные, как и сменить статус, так и отстроить совершенно иное качество жизни. А для кого-то через личную жизнь поменять тоже статус. Может быть, это и вы столкнетесь с таким человеком, как император, или в вашей личной жизни есть такой император. Это люди, ну, не очень-то сговорчивые, потому что, ну, император – мир ответственности, это первое. А второе, то, что амбиции, конечно, они присутствуют. Есть и такие значения, когда вы можете столкнуться с людьми или даже познакомиться с человеком, который обладает, ну, широким влиянием. И, может быть, это будет очень знаковая персона в вашей жизни, которая во взаимодействии с ним, ну, как бы вам откроются новые возможности. Опять же, по части у кого-то либо личной жизни, либо у кого-то по части вашего труда и ваших заработков. Уважаемая власть, это я так в заключении скажу по карте император, мы не идем против власти, а наоборот, как-то мы правильно с ней взаимодействуем. Ну и с законом где-то тоже. Прекрасный расклад, мои дорогие стрельцы. Перекладывайте на себя эти энергии и будьте счастливы, будьте любимы всегда.